Hello, ребята, сегодня мы сейчас я вам покажу как. Я вам расскажу как. В общем, пройдем игру. И покажу, где находится последний пароль. Я вам покажу, и вы... Ну, в общем, я вам покажу, какой пароль. Ну, не какой пароль, но все равно я вам покажу. Твою же мать. Никакой-то не шум. Короче, покажу, как добыть маску. И где узнать последний пароль. Ты всегда знаешь, где последний пароль. Ты такой смотришь, ну не знаешь. Главное, чтобы ты не заметил, что я вылезал из клетки. Ну ты знаешь, где две буквы, они знают, где последняя. Ну где же она? И я вам сейчас покажу и добуду сам себе масочку. А вам расскажу. Погоди-ка. Ворон, быстрее думай. Что-то здесь не так. Что? Видимо, показалось. Нашему другу все кажется. Получается 5, 3, 0, 8, да? 5, 3, 0, 8. Супер, открыть дверь. На игруху на изи пойдем. Вон уже наша масочка лежит. Сейчас мы скоро заберем. Теперь она уже светлая, мы ее скоро достанем. Отлично. Теперь откручиваем. Это двигаем. Тут нету, значит. Точно. Твою же мать. Вот наши болторез. Да. Ребята, если вы найдете маску, нажмете ее, просто пройдете игру и просто выйдете из игры, вы маски не получится. Ну, просто выйдете из игры, вы маску не получите. А если вы просто... Погоди-ка. Давай договорить. Что-то здесь не так. И что же? Видимо, показалось. Вы выходите из игры, такие заходите обратно, хотите поставить маску, она только секретная. Надо просто пройти игру, и я ее получу. Я бы где, если я получу, она самая секретная. Она же секретная. Так. Она секретная, и скоро мы ее добудем. Угу. Ой, надеюсь. И идем. Сейчас будем ждать. Погоди-ка. Ну что?
уже нужно сваливать, быстрее думай. Видимо, показалось. Ставим, включаем 220 вольт, сюда, берем рычаг, включал дом. Черт! Что это за шум? Так, замазался стоит, погнали. Сейчас будем получать масочку. Давай быстрее, нам нужна маска. Макс, жалко ты не выжил. Жалко ты не выжил. Но ты должен был выжить. Шила, открывай дверь. Что-то ты долго бежал, так что я не открыл. Волшебное слово бы сказал, бы открыл. Уходим. Сваливаем. Берем кирку сразу же. Не надо игру прыгать. Отлично. Где ты, черт возьми? Я ухожу. 2. Первая цифра 2. Надо потом еще Эмили спасти. А сейчас Алан нам нужно маску забрать. Ох, ой, вернулся. Приветик. Палатку и в игру пройдем. Вот дверь наша. Мы в нее потом зайдем. Так, следующая цифра 2, 8. Теперь вот сюда там. Вот тут вот находится последняя цифра. Подарочек 9. 2, 8, 9. Монетка, как всегда, тупит. 2, 8, 9. Запоминаем. Заходим. Он на нас нападет? Не, он нас не нападет. А мы все-таки можем вернуться обратно. Ладно, монет, пока я пошел. Давайте там далеко. А мы пошли маску получать. Я с тобой поиграю. Вон маска наша. 2, 8, 9. Все, ребята. Мы получаем секретную папу. Как я обещал, ой, какой милый. Ребята, очень милый. А мы пошли. Наконец-то. Пока-пока. Ай-яй-яй. Ребята. Выбрать. Давайте сейчас зайдем. Если у нас... Ну, ой, господи. Сейчас узнаем, есть ли у нас маска.
Ну, ребята, мы получили маску. Что-то здесь И не всем так. пока.